Привет, меня зовут Белла, и сегодня я хочу рассказать про то, как сделать мини-камин из обувной коробки и фольги. Как я уже сказала, понадобится обувная коробка, неважно какого размера. Камин будет выглядеть примерно вот так. Вот. Ну, желательно, конечно, чтобы коробка была большой. Вы обматываете коробку кусочками фольги. Если вы хотите, чтобы пламя отражалось, то вы должны сделать максимально ровные листы. Но если вы хотите, чтобы были блики света, да, то лучше фольгу чуть-чуть смять. Вы обматываете коробку. Сначала отдельно саму коробку изнутри, да, и снаружи, только заднюю стенку не надо. И потом ставите ее в крышку, придвигая к дальнему краю. Вот, еще раз покажу, как это выглядит. Вот. Придвигайте ее к дальнему краю. Потом обматываете крышку, залезая фольгой специально на саму коробку. Когда вы это сделали, вы должны проверить, крепко ли держится фольга. Лучше всего ставить внутрь большие свечки, но если нет больших, желательно поставить много маленьких таких чайных. Продаются такие чайные маленькие свечки. Наверняка все их знают. Это вот такие вот обычные свечки. Я ставлю их вот таким клином. И вот здесь одна. То есть одна свечка, 2 свечки, 3 свечки, 4 свечки, 5 свечек и в конце одна. Свечки лучше зажигать от первой к последней, чтобы когда загорались последние, первая уже горела. Если вы ставите большие, ставьте так, чтобы пламя, если вы ставите большие свечи, ставьте так, чтобы пламя свечи от верха коробки до пламени свечи было как минимум вот такое расстояние. Иначе просто фольга может поджечь. Поэтому лучше просто ставить на открытое пространство. Ну и все, собственно говоря, получится такой очень миленький, на мой взгляд, камин. Это очень красиво в темноте. Это очень красиво, когда вы зажигаете свечи в темноте. Вот на таком каминчике. Ну что же, если вам нравится мое видео, ставьте пальцы вверх. Или хотя бы нравится идея, пишите комменты, отзывы. И если есть какие-то предложения, про что снять видео, также пишите в комментах. Пока, с вами была Белла.